Любите всю жизнь до конца. Два слова буквально. Виталик, Викуля, мы вас любим. Поздравляю вас. Счастья. Пожелание молодым. Два слова. Скажи, пожалуйста. Служить Богу. Пожелание. Два слова молодым. Скажи, пожалуйста. Виталий, Виктория, желаю вам строить свою жизнь по духовным законам, чтобы ваша жизнь была гармонична, радостна и счастлива. Скажите, пожалуйста. Живите не в долг. Ясно. Чтобы было чем еще уделять нуждающимся. Два слова молодым пожелания. Кому именно? Виталику и Вике. Ну, вот таких вот пожелаю. Сколько? Как минимум 6 дочек и одного сына. Это минимум, как у меня. Я уже молодым два слова. Любви, счастья, радости. Любите друг друга, уважайте, цените. Все, да будет с любовью. Любите друг друга. Все? Ну, любви, долготерпение, уступчивости друг к другу. Благословение от Господа. Спасибо, самое главное. Передам. Желаю любви, как сегодня говорилось. Ну, еще что? И приезжайте к нам в гости, очень ждем. Ты говорил сегодня самое главное пожелание. Скажи молодым, пожалуйста. Кому? Молодым. Ну, я слишком много говорил, уже достаточно. Словом, любите друг друга, а что еще можно сказать? Отлично. Дим, это тоже. А я уже там говорил, когда еще был разделок. Любите, терпите, уважайте, цените. Слово пожелание молодым. Скажите, пожалуйста. Ну, что на сердце есть прямо сейчас? От всего сердца желаю долгих лет, бесконечных лет счастливой супружеской жизни. Спасибо. Два слова пожелания молодым. Скажите, пожалуйста. Чё сказать? Пожелание молодым. Молодым? Да. А что, там туда что ли? Да. Передам я. Желаю все у них, доброта, любовь, и никуда ни с кем, никуда ни к кому. Любить друг друга. Все, спасибо. И вы скажите пожелание молодым. Два слова. Я желаю вам счастья, любви, мира и любви к Господу больше, служить Господу. Да, уже давно. Я желаю, чтобы вы жили долго и счастливо, любили друг друга, уважали, почитали один другого выше себя. Тебя спрашивал, да? Да. Желание, чтобы всегда-всегда любили, ни при каких обстоятельствах, очень сильно. Василий, скажи, пожалуйста. Мои дорогие, будьте счастливы, мира вам, любви и благополучия. Я вас очень люблю, приезжайте в гости в любое время. Слово пожелание молодым, пожалуйста. Дорогие Виталик и Вика, поздравляю вас с днем бракосочетания. Я вам желаю, чтобы вы изучали Священное Писание. Изучая его, вы будете становиться ближе к Богу и больше любить друг друга. Дорогие, я вам желаю счастья, благополучия и взаимопонимания, и благословения от Бога. Два слова. Помолимся. Нет, я не люблю, когда меня фотографируют. Ну, можно с ним молиться. Желаю им благословения от Господа, и чтобы в жизни они получали только радость от окружающих людей, и все их желания были по воле Божьей. Два слова, Наташа, два слова. Желаю чего? Ну, желаю, чтобы любили друг друга. Два слова пожелаем молодым, пожалуйста. Молодым? Давай, желаю. Будьте счастливы. И? Виталий и Вика. Вика. Поздравляем сердечно, желаем счастья, любви. Молодым, два слова, пожалуйста. Виталий. Ну давай с тебя. Виталик и Вика, мы вас сердечно поздравляем с вашим днем. Что желаете? Желаем счастья, любви, благополучия семейного, взаимопонимания. Все у вас да будет с любовью. Все? Да. Дорогой Виталик и Вика, сердечно поздравляю вас, очень рад за вас. Ну, желаешь чего? Желаю счастья, любви, семейного тепла. Все, в принципе. Вертолет. И вертолет тоже. Дорогой Виталик, Вика, да. Мое сердце всегда с вами и бьется в унисон. Желаю вам всего счастливого, прекрасного, чтобы от вашей жизни исходил аромат и любвеобилие и гостеприимство. Ждем вас у себя. До скорой встречи. Ты там не говорил. Я повторюсь, Виталий. А, ты уже говорил, что ли? Да. Мы, да. Поздравляем. А, говори, пожалуйста. Да, Виталий, Вика.
рады вас поздравить. Пожелание, чтобы любовь к Господу и друг другу у вас возрастала. Это я повторюсь. Спасибо. Счастья, любви, здоровья, тишины. Виталий и Виктория, желаю, чтобы у вас все было, но вам ничего за это не было. Пожелание молодым, скажи, пожалуйста. Дорогие Виталий и Вика, я очень счастлив за вас. Еще раз повторяюсь, я счастлив, что вы вступили в наши семейные ряды. Мы хотим вам пожелать вместе с моей любимой женой, она говорила, чтобы ничего. Ваша любовь, она росла. И она росла в глубину, укреплялась, становилась все крепче и крепче. И, ну, знаешь, как в том стихе, что у старичков любовь, она не как высотка. Как с виду неказистый дом она в один этаж, но крепкий и добротный. Зато внутри там каждая деталь несет в себе печать тепла, добра, уюта. Многоэтажки молодых мне жаль, там зачастую холодно и пусто. Любовь растет не в высоту, а внутрь. В неброских мелочах себя являя. А что, кто кричит в 5 этажей «Люблю!» Увы, нередко любит в пол подвала. Вот желаем, чтобы у вас была в мелочах во всем любовь. Все, спасибо, Кирилл. Желание достигать любви. Не ходи никуда. Чтоб они никогда не пожалели об этом дне. Желание молодым. Живите, радуйтесь, цените, дорожите. Кайфуйте этой жизни. Два слова молодым, скажи пожелание. Какие молодые? Вот эти вот. Виталий появился. Все у вас да будет с любовью. Второй послание Коринф, последняя глава. Молодым, два слова. Скажи, пожалуйста. Живите в любви. Виталику и Вики. Да. Пожелание вам. Ефесянам 5:2. Ого. Итак, подражайте Богу, как чадо возлюбленные, и живите любви. Спасибо. Благословит вас Господь. Много пожеланий. Ну, прямо от сердца, два слова, скажи пожелания. Ну, конечно же, любите друг друга. Искренне. Скажи два слова. Желаю взаимопонимания, любви, чтобы горели друг для друга. Так. Я желаю, чтобы у вас хорошие дети были. Отлично. А ты? И много детей. Много? Я желаю, чтобы вы любили папу с мамой. Нет? Да. Все? Все пожелали? Марик? Да. Я даже два раза. Давай, что желаешь? Я желаю любви. Так, а ты что желаешь? Любви, счастья. Ой, Милана. Живите дружно, любите нежно, родителей не забывайте. Молодых? Желаю, ну что ты, Витя, желаешь Виталику? Оставаться такими же красивыми, какие они есть. Ну они не останутся, наверное, такими. Останутся, да? Они останутся? До самой старости будут красавчиками. Для Виталика и Вики два слова пожелания, пожалуйста. Пожелания для Виталия и Виктории, чтобы крепко любили друг друга, исполняли Божьи слова. Жене четко сказано, жена должна слушаться, почитать мужа своего. А мужу четко сказано, чтобы муж любил свою жену. Любил, в смысле, принимал ее такую, какая она есть, безоговорочно, без если. Вмещал ее, прощал ее, любил, и о ней заботился. Вот отлично. И... А у меня пожелание, чтобы они умели друг друга прощать, и никогда стена отчуждения между ними не выросла. Молодые. Поздравления. Не, пожелания скажи. Ну, давай, только недолго. Нет, кому? Вики и Виталику. Давай Вики и Виталику. Да. Любите друг друга. И все? Все. Молодежь хочет поздравить. Давай, говори пожелания быстренько. Желаю, чтобы вы всегда любили друг друга. Все, и хватит, у вас было хватит. Много денег. Так. Желаю, чтобы вы были счастливы. Так. Чтобы вы не различались от друг друга. Два слова молодым пожелания. Божьих благословений, счастья, любви, верности. Молодым, пожалуйста. Пожелания, пожелания. Ой, благословите их Господь, чтобы любили друг друга, чтобы были верны друг другу, и Господь во всем был с ними. Хорошо, спасибо. И вы? Ну, желаю тоже, чтобы крепкая семья была, чтобы любили друг друга. И хранили верность. Два слова молодым, скажи пожелание. Ты очень молодчик. Будьте счастливы. У меня горло болит. Ясно. Скажи два слова молодым пожелания. О, кому именно? Ну, Виталику с Викой. Не, просто может еще где-то молодые есть какие. Нет, только им. А что говорить, они все знают. Ну, любое пожелание просто. А я им говорил. О, знаешь что еще? Чтоб они жили мирно. Два слова молодым, скажи, пожалуйста. Счастья, любви, радости.
Спасибо. Дядя Саш, пожелание, два слова молодым, пожалуйста. Молодым? Да. Любите друг друга от чистого сердца. Да, скажи, желаю. Я вам желаю большой-большой любви и побольше деток. Спасибо, Ася. Всего самого-самого лучшего. Пожелание, скажи молодым два слова. Желаю. Желаю любви друг другу. Спасибо. Пожелание молодым, скажи. Желаю, ну скажи что-нибудь. Счастья вам огромного. Пусть их в жизни было, будет. Будет. Всегда любовь. Спасибо. Индира, два слова молодым желания. Правда это или нет, это христианский анекдот. Я хочу пожелать вам счастья на дружбе. Хочу сказать, что Вику побольше хвалил, почаще, как добродействует, тогда у него будет все. Деньги зарабатывать реально. Виталик, ты знаешь. Как все стороны участвуют. Никогда не ссорьтесь, как мы. Поздравляю Виталику и Вике пожелания. Вы красавы. Ну, пожелания, понятно. Это комплимент, а надо пожелания. Пожелания, оставайтесь всегда такими счастливыми. Спасибо. А ты? Короче, надо придумать, подожди. Я желаю вам жить счастливо, чтобы все вам завидовали по-доброму. Хорошо. А меня уже. Когда? Не помню. Давай, говори. Желаю. Давай, говори, потом поспорите. Божьих благословений и всего самого хорошего. Хорошо. А ты? Пожелай чего-нибудь. Желаю чего? Счастья. Пожелание два слова молодым. О, я ж не умею. Прям сейчас, вот два слова от сердца скажи. Пускай живу долго, счастливо. Ты скажи, живите, а не пускай живут. А, живите. И детей вам. Ой, больше, чем у них. Покажи даже. Сколько. Больше, чем у покажи них. Покажи сколько. Вот столько. О, спасибо. Счастья и любви вам. Вот и все. Желаю. Желаю, чтобы в вашей жизни на первом месте был Бог. Два слова. Ну, Виталий, да, со мной ты не очень сильно знаком. Вот с Максимом хорошо знаком, с мужем. Ты твой друг с детства, да? У меня было пожелание, мы тебе там писали, что пусть ваша жизнь будет как железная дорога, как рельсы, которые всегда идут пополам. И вот никогда друг от друга не отлучайтесь. Потому что если рельсы идут чуть-чуть вбок, будет авария, катастрофа, суперкрушение. Всегда идите пополам, как железная дорога, и пусть вашим локомотивом будет Христос. Это самое главное, всегда доведет до цели. Главное, вот держитесь ровно. Спасибо. Прямо. Желаю счастья, чтобы всегда были с Богом. Спасибо. Два слова молодым, скажите пожелания. Пусть любят друг друга, но больше всего пусть любят Бога. Пожелание. Любите друг друга от чистого сердца. Виталик, Вика, я вас поздравляю с вашим днем свадьбы. Желаю вам благословения от Бога. Любите друг друга крепко, пусть любовь все покрывает. Семейная жизнь молодых зависит только от них. Как они построят, так и будет. Вы им говорите. И желаете? И желаю долгой, счастливой жизни вместе. Отлично, спасибо. Я. Виталик, Вика, на самом деле сердечно поздравляю вас. И, наверное, вам желаю всегда, всегда абсолютно слушать только свои сердца, чтобы не возникало никаких побочных, может быть, проблем или ссор из-за людей, которые будут встревать вашу семейную жизнь. Еще раз поздравляю. Передам. Ты говорил уже? Ну, давай. Виталик и Вика. Вы очень красивая пара. И в этот день я вас сердечно поздравляю. Желаю вам от сердца, чтобы вы любили друг друга и всегда с нежностью помогали друг другу, выручали во всех своих сложных ситуациях. Вот, будьте счастливы, да благословит вас Господь. Все передаю, два слова. Будьте счастливы всегда, как я. Два слова молодым, пожелания. Будьте счастливы. Молодец. Да, любите друг друга всегда-всегда. Слово пожелания, скажи молодым. Живите счастливо и дружно. Все, что не случится, решайте вместе. Виталий и Виктория, я тебя поздравляю от всего сердца. Всего много в пределах разумного. Это то, что касается денег и благополучия. Божьих благословений бывает много, так что его чтобы было без конца и края. Так что не огорчайте его. Преобладает слово «прости». Любите. Прощайте, чтоб прощали всем. Все, так. Лена, два слова пожелания молодым. Желаю счастья, здоровья. Любите друг друга. Надеюсь, слышно.
пожелание для Виталика и Виктории? Погромче. Такое, чтобы могли утешать друг друга. Это очень важно и ценно в семейной жизни, чтобы утешали друг друга. Сергей Дмитриевич, пожелание для молодых. Два слова буквально. Я даже так трудно сказать. Ну все, что на сердце есть. Чтобы они были всегда стремились к Богу. Бог в свое время даст свою удачу, благословит. Чтобы не было устройство, мир, порядок в доме. Вот. Взаимное понимание. Любовь. Спасибо. То есть, чтобы все соответствовало этому слову, любовь, высшему слову. Пожелание. Счастье. Это одно слово. А еще, пожалуйста. Взаимопонимание. Все, спасибо. Давай. А кому? Виталий, Вик, конечно. Поздравляю, ну любое пожелание. Любите друг друга с нежностью. Слово для молодых пожеланий. Я желаю, чтобы вы любили друг друга. Желаю, чтобы вы любили друг друга. Вот. И, нет, чтобы делали все друг другу. Друг для друга. Да. Все, надеюсь, можно любить. Слушай, друг друга. Слушай, Виталий, где там? Всю жизнь любить друг друга, не ссориться никогда. И уступать друг другу. Особенно жене, мужу. Спасибо. И радости, ничего не желаешь? Скажи что-нибудь. Счастья желаю и радости желаю. Сейчас, минуточку, сосредоточусь. Желаю вам мудрости. Быть мудрыми. Живите счастливо. Не надо готовить, сразу скажи, пожалуйста. Надо давай, давай, желаю. Который не испытал ребенок, он детей подскочил на месте. Папа! Никогда не унывайте. Бежит к маме. Будьте счастливы. А там мама. Марина? Любите друг друга. Лен. Всегда молитесь друг друга. Это было ужасно. Хороший, это было ужасно. Но, к сожалению, молодые. Пожелание молодые. Жизни, молодые. Жизни происходит очень часто так. Ты слышал вот про такую верность? Самое главное в жизни не делать необратимых шагов. Классное пожелание. Чтобы любили друг друга, были счастливы. Вот, от Романа. Ой, люблю! И? Рада! Не знаю как. Ну, пожелание, скажи. Пожелаю. Желаю счастья, любви, верности. И самое главное, конечно, любви. Он так любит Вику, что вообще... Я рада так за них. Все, спасибо. Все. Мне, пожалуйста. На память. Любви, благословения Божьего. И счастье в жизни. Спасибо. Пожелание молодым. Желаю счастья, любви, детей много. Вот. Ну, в принципе, хорошо. Виктория и Вика, я очень рад за вас. Слава Богу, что вы соединились в одно. Пожелание. Мы вас благословляем. Пожелание вам. Да любите друг друга. И второе пожелание, будьте светом этому миру. Чтобы ваша семейная жизнь была просто образцом везде. Соседи, не соседи, друзья, не друзья. Вот. И мы вас на это благословляем. Поздравляю. Спасибо. Любовь – это большой океан. Плавайте в нем всегда. Поздравляю. Спасибо. Желаю вам любить друг друга всегда, во что бы то ни стало. Два слова Вике и Виталику. Пожелания. Сердечно поздравляем. А пожелания? Чтобы жили крепкой семьей. Друг друга не обижали. Все, спасибо. Понимали друг друга. Живите в любви. Спасибо. А ты? Два слова Вики, Виталик, пожелания. Поздравляем, любите друг друга. Живите в любви. Вот. Света. Любите друг друга, прощайте друг друга. Не замечайте ошибок никаких. Андрей Мухин, пожалуйста. Два слова Вики и Виталику, пожелания. Вместе с женой. Не думал. Терпите друг друга. Сегодня это важно. Сегодня тема была. И в гости приходите. Вот такие пожелания. Слушай, такого еще не было. Люда, давай. Ясно. Давай. Живите дружно, любите нежно. Не только Вики. Ну я вот только сейчас им сказал. Ну еще раз, скажи два слова. Ну чтобы у них теперь у двоих получился семейный фильтр. И он обязательно будет важен, потому что по жизни они будут получать разные советы. И хорошие, добрые, и полезные, и не совсем полезные. И бывает даже вредные советы. И чтобы они через фильтр пропускали и только брали самые полезные для себя, чтобы не было расстройства семьи. Все, передадим. Желаешь чего?
счастья, любви и всего вообще. Очень желаю, чтобы там появилось. Любви, взаимопонимания и нежности друг к другу. Два слова, Вики и Виталики. Два слова. Да. Ну, что, любите вы? Друг друга. Молодец. Теперь ты. Любите друг друга. Ну что ты, попугаешь? Всегда. Всегда. Тетя, два слова Вики и Виталику. Что желаешь? Цените друг друга, любите друг друга. Один-один. И Виталику поздравление какое-нибудь. Что желаешь? Желаю счастья. Чтобы они любили друг друга. Не они, а вот вы, скажи. Чтобы вы понимали друг друга, взаимопонимание, чтобы было у вас. Чтобы любили друг друга. Все. Любите друг друга от чистого сердца. Верности, любви, счастья. А, нет, я вспомнила, что я давай. Короче, горько. Чтобы ваша первая ссора была как можно дальше, в общем, чтобы вместе... Чтобы я не было вообще. Ты подумал, брат? Чтобы как можно дальше, она будет полюбаться. Один-один пока. Два слова Вики и Виталику. Два слова, давай. Я желаю вам, чтобы вы друг друга любили от всего сердца. Счастья вам, любви, здоровья, побольше детей, как у нас, не меньше. Для начала. Спасибо. Поздравляю, любите друг друга с нежностью всю жизнь. Спасибо. Пожелание Виталику и Вике два слова, пожалуйста. Два слова? Да, два слова. Желаю и... Дальше. Желаю любви, счастья, благополучия, всего-всего самого наилучшего. Слово Вики и Виталику пожелание. На русском языке говорить, на да? На русском, да. Дорогие Виталик и Вика, хочется сердечно вас поздравить в этот знаменательный день, 1 июля 2018 года, с вашим бракосочетанием. Это ценный момент вашей жизни. А пожелание ты можешь? Пожелание. Желаю вам. Любите друг друга нежно. Ну, и очень, очень нежно. Спасибо. Пожелание Вики и Виталик, пожалуйста. Мои хорошие братишка Виталик и сестренка Вика. Я очень за вас рада. Пусть у вас в жизни будет взаимопонимание, терпение. Будьте счастливы и любите друг друга с каждым днем сильнее. Девчонки, вот подростки, которые обслуживают столы. По одному слову пожелания. Желаю. Чего желаешь? Любви, счастья, здоровья. Чтобы всегда было хорошо. Все. Благословение. Детей побольше. Я еще не придумала дальше. Удачи. Терпение. Да я не знаю. Аминь хотя бы скажет. Пожелание Вики и Виталику. Два слова. Будьте счастливы, любите друг друга, любите Бога, заботьтесь друг о друге. Вика, сердечно поздравляем вас с этим классным, великим днем вашей жизни. Маше привет. Да, он привет, Маша. Маше привет. Малай, улыбайся, зубками улыбайся. Пожелание. Любите друг друга, будьте счастливы и бойтесь первой ссоры. Это самое главное. Виталику пожеланица, коротко. Вика и Виталик, я вас сердечно поздравляю. Желаю вам огромной любви, чтобы она увеличилась каждый день, и детишек здоровых, и много-много благословений. Спасибо. Пожелание Вики и Виталику коротко. А, ну просто будьте счастливы. Все? Ну да, как сейчас. Все, спасибо. Пожелание Вики и Виталику. Можете сказать? Прям коротко. Будьте счастливы. Так, будьте счастливы. А ты? Я будьте счастливы. Желаю удачи. Любви. Виталик, Вика. Ну сюда, смотри, вот они здесь будут смотреть. Виталик, Вика, мы вас поздравляем. Что желаешь? Пожелаем вам вашей огромной любви. Будьте всегда счастливы. Уступайте, главное, друг другу. Все, теперь ты. Да, Виталик с Викой, поздравляю вас. Будьте счастливы обязательно. И всегда уступайте друг другу. Все, вот, и заботьтесь друг о друге. Спасибо.